Вот Шьямалана можно либо любить, либо ненавидеть, так как это, пожалуй, один из самых неоднозначных режиссеров. И я его люблю. Да подожди ты, ведь все его знают как мастера твистов и неожиданных поворотов. Питер Найт Шьямалан. Меня так прозвали за то, что у меня на конце внезапный поворот. Боже мой! Но, будем честны, это давно не так. Да, «Шестое чувство», «Таинственный лес» и даже «Визит» могут похвастаться внезапными твистами, но у него ведь полно фильмов, которые интересны концептуально. Явление, в котором совершается массовый Роскомнадзор по необъяснимым причинам. Легендарное Время. где на пляжу у людей протекала вся жизнь за сутки. Ну и свежеиспеченный фильм «Стук в хижине», в котором абсолютно весь сюжет поместился в описание Кинопоиска. Да. Что примечательно, как и с фильмом Время. это не оригинальная история, и экранизировал Шьямалан книгу Пола Трембли «The Cabin at the End of the World». И ее я читать не стал, потому что, во-первых, там нет картинок, во-вторых, посмотрите на первую причину, ну и в-третьих... Близкая история. Абсолютно. Да, чувствую, это будет трудно, поэтому... По башке себе стучи. Фильм М. Найта Шьямалана. Продюсеры М. Найт Шьямалан. Авторы сценарной адаптации М. Найт Шьямалан. Режиссер М. Найт Шьямалан. Ебать, я какой красивый. Итак, нас знакомят с маленькой азиатской девочкой по имени Вэнь. Ну или кому проще, Вэн. Тем более история к этому предрасполагает. И она ловит кузнечиков и собирает их в банку. Я назову тебя Кэролайн в честь моей школьной подруги. Но иногда она пердит в классе и говорит, что это не она. Не надо так делать. Ведь ты в банке не один, и остальным запах не понравится, ладно? Но безмятежная атмосфера разрушается, потому что на поле выходит... Дэйв Батиста собственной персоной, который еще Таносу... Пизды дал, блядь! Я не говорю с незнакомцами. Но я хочу подружиться. Я Леонард. Очень странная открывающаяся сцена и контекст, потому что по первому взгляду это напоминает скорее очередную итерацию «Милых костей». Когда я встречаю ребенка, то я стою на колени, чтобы его не пугать. Я знаю, что мои размеры могут для него показаться довольно внушительными. Ну, не знаю, Дэйв. Если бы ко мне подошел и сел огромный накачанный мужик в татуировках и шарпеем на голове, я бы обосрался. Что уж говорить о маленьких детях. В своем возрасте я обожал ловить кузнечиков. В общем, из их достаточно неловкого разговора мы узнаем, что в роддоме Лупа и Пупа все перепутали, и у Вэнь целых два папы. И я даже не про фильм от Netflix. Одного зовут Андрюха, а другой Эрик. Дэйв, ну ты чё, сценарий забыл? Ну, спроси, сколько ей лет. Сколько тебе лет? Через 6 дней 8. Откуда у тебя этот шрам над губой? Мой папаша был алкаш. И второй папаша, видимо, тоже. Это ваши друзья? У нас четверых есть очень важное задание. Возможно, это самое важное задание в истории мира. О, судьба человечества. Ну, судьба твоей спермы точно. Батиста говорит, мол, это мои кореша, мы тут грядки копаем, поэтому скажи бате номер 1 и бате номер 2, что мы сейчас зайдем. И от таких заявлений у Вэнь, конечно, глаза стали шире обычного. И она даже побежала домой, но чтобы сказать... Батя, Их было 4. 4 пацана всегда были вместе, как огонь и вода. Большого зовут Леонард. И, кстати, проживает эта троица в загородном доме на отшибе, где даже не работает связь. У них огромная книжная полка, за которой летает МакКонахи, а на выходе из дома висит табличка «Welcome», а в двери даже вообще отсутствует замочная скважина. Ну, ничего удивительного. У этой же семьи все через жопу. Вы не откроете дверь? Будет проще поговорить лично. Не, ну дипломаты просто высшего уровня. Приперлись сразу на порог с оружием и удивляются, а чё это их не впускают? Батиста, ну ты в зеркало посмотри, ты же сам машина, чё за клоунада? Там у женщины что-то вроде кирки с цепью и молотком на конце. Какие-то тёлки лысые стоят. А вдобавок они и провода телефонные перерезали, из-за чего протагонисты не могут дозвониться до полиции. Ну а сотовые не ловят. Хотя в единую службу спасения можно позвонить даже без сим-карты, но знал бы Шьямалан про эту деталь, фильм бы не случился. Ну и тогда семейство баррикадируется. А смысл? Ну, типа, вы видите эти двери? Там эту раму даже ребенок сломает голыми руками. Ну, хотя урона что-то не получается.
Похоже, у тебя ничего не вышло. И гости лезут изо всех щелей. Батиста вот прорывается через подвал. Гринт не может совладать с картонной дверью, ну а женщина телепортировалась на кухню. Я реально без понятия, как она там оказалась. Один из папаш перешел в сонный режим, а второй, Андрюха, оказывается, даже может дать сдачи. Не, ну этот кадр просто сок. Вот респект Руперту Гринту и оператору за косплей алхимика из Доты. А вообще, он достаточно неплохо дерется. Интересно, где научился. Может, ты в каком-то гейском бойцовском клубе? Ну, в таком клубе, где геи мутузят друг друга. Эндрю, достаточно. Но вот вся фантастическая четверка уже в доме, и сопротивляться бесполезно. И блин, ну какие же классные у них оружия. У Батиста вон топора виллы, просто Посейдон местного разлива. У Рона кирка киянка, акустический поролон. У этой вот двойная секира, ну а у последней... Что-то вроде кирки с цепью и молотком на конце. Я так полагаю, все они обуты в... Туфли, ботинка, кроссовки. Непокорные властные мужчины меня заводят. Сейчас я тебя заведу. Хороший холодильник. А между делом нам будут вкидывать флешбеки из прошлого этой пары. Основной целью флешбеков будет лишь демонстрация, как им тяжело живется, и все вокруг их не принимают, потому что они дружат. Даже не хочу на этом останавливаться. Тем более Эрик приходит в себя, и мы наконец-то узнаем, что хочет эта компания. У них, оказывается, действительно есть важнейшая миссия — остановить апокалипсис. То есть есть хоть какая-то мотивация, а не просто убивать по приколу. Да и во многих фильмах, что я обозревал до этого, маньяки не сказать, что чем-то выделялись. Хотя вот советская история маньяков, например, наполнена ужасными личностями, и сотни выпусков «Криминальной России» тому подтверждение. При этом каждая история по-своему уникальная. А от сознания того, что это действительно когда-то происходило, мурашки бегут по коже. И вот про одного из таких маньяков видеосервис Wink представляет один из своих проектов Wink Originals — детективный сериал «Фишер». Именно такое прозвище и было у одинцовского маньяка, орудовавшего в Подмосковье на рубеже 80-х и 90-х годов. И это не просто вольный пересказ истории. Создатели сериала продолжительное время общались с реальными следователями, которые ловили маньяка, получили доступ ко всем материалам дела, и уже на их основе был написан сценарий. Ну а самих же следователей в сериале исполнил звездный каст: Саша Бортич, Иван Янковский и Александр Яценко. Серии выходят с 8 февраля раз в неделю, и на основе вышедших серий у сериала уже сформировалась высокая оценка от зрителей. Оно и неспроста. Это качественная, проработанная, многослойная история о чудовище и обществе, которое его породило. И все это передается в атмосферной и аутентичной картинке. Фишер уже доступен на всех подписках Wink, как и тысячи других фильмов и сериалов на любой вкус, включая другие проекты Wink Originals. А если вы еще не зарегистрированы, то самое время, так как по моему промокоду VOICE все новые пользователи получат бесплатный доступ к подписке Трансформер на 60 дней. Смотрите сериал Фишер только на Wink. Ссылка в описании. Время почти настало. Время. В наших сердцах нет ненависти и предубеждений вовсе. В наших телах нет ни одной гомофобной частицы. Во мне нет ненависти, но эта дверь вызывает смешанные чувства. Это что сейчас было? Просто я себя определяю по гендеру как межкомнатная глухая дверь 80 на 200 сантиметров, замком и петлями, артикул 8369964, и я крайне возмущен данным высказыванием. Блин, рука сама уже тянется писать в Твиттер пост с целью отменить Шьямалана. Как вы могли понять, тут сквозь весь фильм сочится ни разу не задолбавшая всех повесточка. Несмотря на то, что они хотят донести, это уже давно не актуально. Поэтому я просто буду игнорировать сей факт. Ну, наверное, стоит познакомиться поближе с новыми героями, и Шьямалан делает это в свойственной ему манере. Как вас зовут и кем вы работаете? Меня зовут Сабрина. Я работаю медицинской сестрой вот уже почти 5 лет. Как вас зовут и кем вы работаете? Меня зовут Леонард. Я учитель 2 классов. Как вас зовут и кем вы работаете? Я Редмонд. Работаю на газовую компанию. Холостяк. Верите или нет? Вот тут верю, вот тут плюс, верю. Отсидел свое. Как вас зовут и кем вы работаете? Я Адриана. Я люблю кормить людей. Ладно, пока. Пока. Ясно. Короче, тут училка, медсестра, газовщик и повар. И собрались они все вместе, чтобы сказать... Ваша семья должна добровольно пожертвовать одним из вас 3, чтобы предотвратить апокалипсис. Да, прямо вот так вот. Звучит примерно так же убедительно, как и... Наступит конец света, если мы не переспим.
Мы успеем доехать до мотеля или, может, сделаем это здесь? Пальцы Бога опалят нашу землю, и на человечество спустится бесконечная тьма. Вот что произойдет. И нам показали, что это остановит только ваша жертва. В общем, суть такова. Есть два стула. Оба сами знаете с чем, и оба уже заняты. Но на самом деле два варианта. Первый, кто-то из этой троицы должен убить любого из двух оставшихся. Либо второй, никто никого не убивает, все трое выживают, а весь остальной мир нет. Причем никто из этой четверки не может поспособствовать как-то в убийстве, кроме «Блин, ну пожалуйста, ну все человечество на кону!» И тогда непонятно, а зачем эти самоделкины притащили скрафченное оружие по схемам из 4-го Fallout'а. Да и вообще, к такому исходу они пришли, потому что якобы у них были одинаковые видения. И все они познакомились на форуме для шизофреников. Если вам интересно, как обоснован выбор... Ну, а точнее они. И почему именно эта четверка, то никакого ответа не будет. Ни сейчас, ни потом. Максимально просто. Потому что потому. И при первом просмотре я подумал, что это какая-то аллюзия на 4 всадников апокалипсиса. И фильм даже это подтверждает. Они 4 всадника апокалипсиса. Но при повторных просмотрах я понял, что это не так. И у меня есть более правдоподобная версия, кто они. Черепашки-ниндзя. Не зря же у них такие оружия. Тем более, Лео у нас уже есть. Лидер команды, который ведет всех за собой, спокойный и рассудительный. Рыжий, Редмонд, ну Микеланджело 100%. Да, Майки это, конечно, весельчак, тут характер прямо-таки противоположный, ну а вы представьте Микеланджело в пубертате. Вот как раз-таки всем недовольный подросток. Ну, баба с палкой это Донателло и даже не обсуждается, а аутсайдер всей команды Адриана это Рафаэль. На протяжении всей истории будет казаться, что она сама по себе. По-моему, теория кайф. Мы не будем никем жертвовать ни сейчас, ни потом. Даже если это означает смерть для всех остальных людей? Да. Ну и разумно, что семейство не верит в эти бредни, и за это их судить бессмысленно. Поэтому и отказываются жертвовать кем-либо. Ну и Редмонд, чтобы доказать, Что не просто хер с горы, а... демонстрирует на собственном примере, к чему приводит отказ от выбора этой пары. Блять, мне страшно. Смотрите на меня, ладно? Я мистер Мисикс, посмотрите на меня! О нет, он стал налетчиком из луковых новостей! Лучший сотрудник месяца — налетчик. Часть человечества была осуждена. Это не... Жестоко. И еще один флешбэк, в котором нам показывают, как Вейн попала в это семейство. Мистер и миссис Брукс? Да. Жена не смогла прийти, это ее брат. А, так это брат жены. Блин, а я-то думал, они пара. Не, ну тогда все встает на свои места. А то прикиньте, как было бы тупо, будь они реально однополой парой. Это ж получается, им бы пришлось обманным путем с подделкой документов удочерять девочку. Только скажи, что это не чудо. Это не чудо, а просто пятно. Кстати, у Эрика-то сотряс мозга после того, как Донателло оформила подножку. Ну и так как она медсестра, то и оказала ему же первую помощь, налепив пластырь на волосы. Ну, видимо, такая же хорошая медсестра, как и ее муж. Я медбрат. Меня зовут Джерик. А зачем нужна была смерть Рыжего? Хороший вопрос, странный ответ. Смотрите на экран. Вкус превосходный. Курочка превосходная, а вины гораздо меньше. Это он? Да-да-да, это он, но что там по сюжету? Продолжаем наш репортаж про землетрясение на Алеутских островах, произошедшее 4 часа назад. Я объяснял, что произойдет, если вы не выберете. Смерть Редмонда вызовет бедствие. Ага, принцип, кажись, понял. Это как Кратос вырезал греческий пантеон богов, и смерть каждого бога провоцировала какой-то катаклизм. Ну так и здесь. Смерть каждого липового всадника апокалипсиса вызывает какое-то бедствие. Я даже не буду цепляться к моменту, что он явно не хотел умирать, и было бы интересно предположить, а что было бы, если бы его не убивали. Тут на первом плане куда более явная дыра. Землетрясение на Алеутских островах, произошедшее 4 часа назад. Смерть Редмонда вызвала бедствие 4 часа назад? То есть законы этой вселенной работают на опережение? А тут точно сцены в правильном порядке. Просто если нас хотят заставить поверить в то, что это все правда, то зачем надо было говорить, что наводнение произошло 4 часа назад, если его буквально убили только что? Не, ну очевидно, чтобы были сомнения в то, что они говорят, но вы сами увидите, что будет в развязке. Ученые давно опасались, что в этой зоне образуется землетрясение. Вот черт, это и правда происходит. Так что да, по всему миру землетрясения и наводнения, и якобы все это из-за смерти Рыжего. И у нас есть запись, снятая несколько минут назад на пляже. О, а я даже знаю, кто это снимал. Вот
Вот мне даже интересно не то, как телевидение умудрилось получить запись с телефона человека, которого очевидно смяло волной, а то, почему они это крутят без какой-либо цензуры и показывают массовую гибель фактически от первого лица. Пусть все в мире умрут, нас это не волнует. Ведь так, Эрик, да? Эрик? Я думаю. Мне нужно подумать. Очередной флешбэк, ничего познавательного, лишь то, что семейство отправилось в этот дом под милую музычку. Да ладно, шучу. На самом деле там играла... Окей, ну очевидно же, что они подпевали. Я думаю только о жопах, я думаю только о жопах. Короче, ноль какой-либо полезной информации. Зато в настоящем Эрик потихоньку начинает поддаваться сомнениям, и в нем закладывается семечко веры в слова этой троицы в хижине, не считая рыжей собаки. А потом начались видения. Я тоже сначала не поверила, но вы поверите. Я верю. Этого может быть. И они так классно держат семью в заложниках, что даже не замечают, как Вэнь потихоньку берет и сваливает из дома. Вань! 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 Вань, ты дурак совсем? Да и вообще, львиная доля фильма растянута полемикой уровня «Ну сделайте жертву, ну чё вы, или все умрут». «Нет, мы вам не верим». «Ну блин, блять, это правда, поверьте». Да и в итоге отцы олицетворяют два разных варианта развития событий. Первый. А. Андрюха вот не верит Батисте и компании, и все это совпадение, манипуляции и какой-то прикол. А второй. Б. Эрик допускает, что все происходящее действительно так, и их жертва необходима для спасения мира. И по-хорошему, чтобы фильм удивил и Шьямалан оправдал себя, в развязке должны показать вариант С. Но вот и посмотрим, к чему все придет. Тот мужик из бара. Что, ты уверен? Набрал вес и побрился, но это он. И вот Андрюха вкидывает, что узнал Редмонда. И на самом деле он выдавал себя не за того, кем является. Но Батиста тычет фоткой школьников и говорит, мол, да вот пруфы, я, например, училка, и все мы вообще тут праведным делом занимаемся. Но, короче, наступает новый день, и пора семье сделать выбор. Или под топоры виллы ляжет Адриана. Ты помнишь День Благодарения? Сделай то же самое, если я кивну. Ну а так как и Рыжий Ап не хочет умирать, аргументируя тем, что... У меня есть сын. Я мать. А он отец, и он отец. Мать, ну тебе явно нельзя играть в Уно. Но выбор героев остается неизменным, и чик-чирик, вот уже компании остаются 2 на 2. Если Батисту вообще можно считать за одного. Помимо этого, новый вирус X9 продолжает прогрессировать. Он особенно смертелен для детей. Ага, а ее смерть вызвала вспышку вируса, который, как оказывается, существует уже несколько месяцев. Я читал про этот X9 несколько месяцев назад. Это никакое не бедствие. То есть смерть Адрианы вызвала всплеск заражения за несколько дней до. Ну, потому что, извините меня, даже 4 часа будет мало для распространения инфекции. Боже, блять, а следующая жертва что вызовет? Глобальный потоп, Содом и Гоморру, падение астероида и уничтожение динозавров? Я хочу смотреть Паддингтона! Я хочу смотреть Паддингтона! Вэнь. Паддингтон 2 прекрасен. А я тебе, блядь, говорил. В общем, эта истерика Вейн создала благоприятный момент, чтобы оба батька могли одновременно высвободиться. И пока Эрик отбивается от Батисты, Андрюха потихоньку топчет к машине за пистолетом, но его останавливает Сабрина. Я по колену, чтобы вы не сбежали. И тычет в бочину ему легендарной киркой от кизлярских мастеров, типа «Ну иди убей, блин, Эрика, ну чё ты, ну пожалуйста!» Брось эту штуку и отойди. Ладно. Та убегает, но снова прибегает, сделав огромный круг в лесу, возвращаясь с черного хода. Ровно то, как эта парочка и любит. Ну и еще один флешбэк. Помните, ведь Андрюха узнал Редмонда? Вот как раз это тот момент, когда они пересекались в первый раз. Ни секунды своей жизни не сомневался в любви к тебе. Вы не можете потише? Иди садись на место, пьяница. Угу, все-таки есть разница между геем и... Ну ладно, ну вы поняли. Естественно, такой быдляческий ответ на вполне разумную просьбу оборачивается не самым лучшим исходом для ребят. Эндрю, бог ты мой, охренеть! Редмонда, которого, как оказывается, зовут не Редмонд, а да неважно как, посадили в турму, а Андрюха настолько рассердился, что «О, гомофобы кругом!», что аж начал заниматься спортом. И так как уже их большинство, плюс у них пистолет, они перехватывают инициативу в свои руки и планируют сбежать, при этом закрыв Леонардо в туалете. Иди в ванну, Леонард. Уверен, я тебя точно ёбну, если придется. Он разбил окно. Он выбрался. Я вас умоляю, вы видели окно в туалете? Батиста туда в жизни не пролезет, ну, максимум голова. Спасите, помогите! Ты что? Застрял? Нет.
Леонард, если я открою дверь, и ты там, я выстрелю. Чувак, ты сам его минуту назад загнал в этот же туалет. Что за ванная Шрёдингера? Если туда Батиста не пойдет, он выстрелит. А если он пойдет и он там, все равно выстрелит. Но он же рестлер как-никак. Поэтому от его микротолчка люди уже улетают в другой конец дома. Ну вот они и растеряли всю доминацию. И помните же, Сабрина отбросила коньки. Ну и в этот раз бедствие хотя бы выглядит так, что оно является причиной смерти одного из предвестников апокалипсиса. Множественные авиакатастрофы, глобальная трагедия. Небеса падут и рухнут на землю, словно куски стекла. Ага, каждый самолет в воздухе превратился в бройлер 747, и все они падают вниз. Ну, стоит отдать должное, хоть это и графоний не самого высокого качества, но хотя бы внушает доверие. Если помните, у меня на обзоре был фильм «Не спящий», где у всего транспорта отказала электроника и тормоза, в том числе у самолетов. И за весь фильм показали, как валяется лишь один лайнер. Вот что-то типа того я ожидал там увидеть. Трудно описать те кадры, что мы увидели. Они внушают беспокойство и ужас. Почему мне кажется, что вы это репетировали? Слушайте, ну тут нам уже чуть ли не прямым текстом говорят, что все-таки вариант Б. И Батиста с компанией с самого начала говорили правду. Что у них были видения, они видели будущее, и только жертва ребят способна остановить апокалипсис. После моей смерти у вас будет несколько минут. Потом будет поздно. Я до последнего надеялся на какой-то интересный исход, но нет. Батиста накладывает на себя руки, и ребятам остается только решить, будут ли они жертвовать друг другом или нет. Давай скитаться по земле. Только втроем. Я и мой брат. Йоу! Они прибыли, чтобы провести с нами время. Они напомнили нам стороны человечества. Редмонд — злоба, Адриана — воспитание, Сабрина — исцеление, Леонард — наставление. Они 4 всадника апокалипсиса. Боже, ну что, блядь, за бред? Настолько тупо это так подавать? Вот «Время» же было неплохим фильмом, и подобные метафоры не объяснялись. Было интересно самому догадываться до мысли и приходить к умозаключениям, что пороки людей напрямую сказываются на них. Но, блядь, всадник апокалипсиса, исцеление, всадник наставления. Ты ёбнутый или это последствия ЧМТ? Повариха — это воспитание лишь потому, что у нее есть сын? А чем воспитание отличается от наставления? Я не пойму, Шьямалан что, последние страницы сценария использовал как туалетку? Потому что это за размазанный кал вместо нормальной развязки? Я не боюсь. Ты должен спешить. Времени у нас нет. Я в них не верю, Эрик. Я верю. Да, напускали сопли, и в конечном итоге дрон застреливает Эрика и идет забирать Вэнь. Папа Эрик всех спас? И да, действительно, все сразу приходит в норму. Стоял на крыше со своими дочерями. Думал, нам конец. 2 моих девочки не умеют плавать. Тут и Супермен прилетел, забрал людей с крыши, самолеты все удачно приземляются, а Лукашенко победил каждый вирус. Ну и напоследок Эрик узнает, что никто ему из 4 не врал. Леонард действительно учитель, Сабрина медсестра, у Адрианы есть сын, а у Рыжего нет души. И на этой ноте они уезжают в закат. Это такое разочарование. Не то чтобы я ждал какого-то шедевра от Шьямалана, но не такого же пустого проходника. И, наверное, можно подумать, что проблема в первоисточнике. Повторюсь, полностью не читал, но краткое изложение глянул. Там хотя бы объяснялось, что смерть каждого из всадников не вызывает бедствия, а отсрочивает неизбежное, чтобы ребята уверовали и пошли на жертву. Ну это хотя бы логично. Ну и сама по себе развязка немножко отличается. Леонард случайно застреливает Вэнь, потому что... Ну, апокалипсис не останавливается. Потому что, блин, ну это же было случайно, а не добровольно. И когда уже настоящие мужики остаются наедине, то решают... Пошло все в пизду! И не приносят никакие жертвы. А что было дальше, уже неизвестно. То есть Шьямалан мало того, что изменил концовку и перемудрил со смыслами, так еще и вместо неоднозначности истории максимально тупо и в лоб в конце выкатывает телегу, что все было правдой и они смогли остановить апокалипсис. При этом, идя на такие перемены в сюжете, он не удосужился даже обусловить принцип выбора персонажей. Кто, что и зачем навел на компанию видения и почему именно эта пара является единственным спасением человечества. При этом, во времени меняя также историю и финал, он почему-то не поленился прописать бэкграунд. Ну, я надеюсь, к следующему фильму индус снимет уже годноту, потому что в этот раз уже было как-то слишком плохо. А вы пока подпишитесь на канал, чтобы вместе ждали. Лайк поставьте, комментарий напишите, на телегу подпишитесь. Я думаю, что... Я думаю...